На сегодняшний день фильтровальная станция, которая находится на территории Микрорайона Артема и обеспечивает ее э, питьевой водой, находится в сильно аварийном состоянии. И по докладу сегодня утром директора водоканала, который непосредственно ему подчиняется станция, в осенне-зимний период она работать не сможет. Новая станция, которую, на, в которую мы выделили в прошлом году 29 миллионов, где-то около э, этого, построена частично. То есть только начал начался первый этап. Она должна была строиться в январе, феврале, в августе сдаваться. На сегодняшний день, как работы закончились э, в декабре месяце, дальше никто работы не продолжает. Поэтому она работать не будет в этом году, насколько докладывает УЖКХ. Становится вопрос. И сегодня директор водоканала, начальник УЖКХ обратился к депутатскому корпусу скажем так, с озвучением этого, этой ситуации и предложение, как мы видим выход с этой ситуации. Насколько я знаю, деньги на новую станцию все проплачены. 100%. На сегодняшний день сделан проект для ремонта, возобновления старой фильтровальной станции на 7 миллионов. Мы выделили на водоканал около 6 миллионов гривен на пополнение установок. Так вот, с учетом того, как мы раньше предлагали Перед тем, как э, выделять деньги, мы должны хотя бы знать, для чего они используются, какие проблемы в водоканале есть. На сегодняшний день э, директор водоканала заявляет, денег у него уже нет. Фильтровальная станция разрушена. Для того, чтобы вы понимали, э, нету там половины стены, половину нету крыши, э, чаши бассейнов тоже уже на исходе. Поэтому ситуация ну, не очень, скажем так, для нас сегодня хорошая. Так вот я предлагаю, давайте же мы все-таки рассмотрим. Э, или какие-то свои предложения, где мы у кого будем просить, кто будет ремонтировать, то есть как мы это все видим. Валерий Николаевич, а вы не интересовались? Я так с ваше слов понял, что 22 миллиона перечислены за да, строительство. А почему строительство не идет? Нету подрядчик. подрядчика, нет. Он, нет подрядчик, подрядчик э, э, ему направлены претензионные письма сегодня в Киев, ответа у ЖКХ не получила. А кто подрядчик? Подрядчик Киевская компания. Компания не банкрот, ничего? Да? Нет. Вы от имени комиссии отправили письма? Или от Нет, имени... это... Вот это мне исполняющий обязанности начальника ЖКХ. дал информацию. На фильтровальной станции упало 9 снарядов. Значит, два с них упало перед башней, разбило башню. Второй снаряд попал в зела, разбило зела. Третий снаряд попал в крышу, 4 плиты, снесло полностью в крышу и нарушила осветлители и фильтра нарушила. Вылетело 106 окон размером полтора на метр восемьдесят. Вылетело полностью. Некоторые снаряды там попали возле гаража, крыш снесло крышу. Не полностью, вот задрало ее, но она уже ее надо менять полностью все это. Треснул от взрывов, треснул осветлитель. Третий осветлитель дал течь. И четвертый осветлитель полностью сейчас остановлен. Регентное хозяйство нарушено. Стекла повылетали. В зиму мы с ним не войдем, потому что все замерзнет, реагент замерзнет, при котором реагент работает при плюс 9 градусах, если ниже, он уже не работает. Скажите, в каком состоянии сейчас новая фильтровальная станция? Новая фильтровальная станция в состоянии нестояния. Значит, ее раздуло, кто и был там, кто видел, значит, непригодна она к дальнейшему, ее надо полностью менять, бока, окна и крышу. Ну, давайте я прокомментирую от лица коллег, что мы вчера были, значит, чтобы вы для себя понимали, новая фильтровальная станция это просто... Сэндвича. Да, сэндвича, ангар обшитый сэндвичем. Внутри ничего не просто бетонная площадка. Сделаны подводы. Подводы воды сделаны полностью. Везде все. Опять же, я даю информацию, что вчера я вам говорил, по, по то, що мені мне дают ЖКХ. Значит, станция предполагалась с мощностью 24 тысячи кубов в сутки. Выделено на нее было целевым кабинетом министров 20, около 29 миллионов. Ангар вот этот они построили, освоили 6 миллионов. И поочередно должны быть январь-февраль до августа. в августе она должна запуститься. С фильтрующими, то есть без хлорки, без вот этих всех вопросов. То есть стоит набор фильтров, которые... Время от времени автоматически промываются, когда забиваются. Вот. На сегодняшний день, э, вот, э, вы нам сейчас, Владимир Николаевич, озвучивали, что какие-то договора... А, да, и что я вам говорю, подтверждается, деньги все 100% перечисленные подрядчику на сегодняшний день. 40 тысяч или 6 да. миллионов? миллионов. 20, 20, 29 миллионов всего бюджет новой станции. 100%. Освоено 6, а перечислено все 100%, 29 миллионов. То есть 29 миллионов поступило на счета подрядчика. То есть была произведена полная предоплата всего... Объекта. 100%, процентов, да. Кто подписывал формы 2? Понятие. Вот почему мы сегодня хотели услышать здесь начальника кто УЖКХ подходит, и, подписывал. и Шаповал. Ну вот давайте зададим вопрос. Не знаю, кто подписывал форму 2? к новому строящему фильтровальной станции горводоканал не имеет никакого отношения. Нас туда не допускали, мы ничего там не делали и никаких бумаг, кто выполняет, тоже мы не знаем. На сегодняшний день для восстановления, для восстановления жизнеспособности старой, фильтровальной станции, ну вот мы вчера примерно прикидывали там коллегиально где-то в районе 3 миллионов гривен. Но если в нее вложить 7 миллионов гривен, то она будет давать сколько 12 или 24 материалов сколько фильтров в вот зависимости от фильтров сколько фильтров мы о старой говорим о старой 12 12, 12, 12. да то есть при 12 12 да. 12 да на сегодняшний день она дает 4000 кубов но еще значит смотрите еще одна аварийная ситуация у них вот начальник фильтровальной наверное забыл где сказал значит у них есть две водонапорных башни значит одна Одна водонапорная башня вообще не работает, вторая дышит еле-еле. Она с одной стороны разбита, поэтому в любой момент она может просто упасть. Ее наполняют всего лишь наполовину, да, насколько наполовину, я знаю. Да. Хотя технологически она должна наполняться полностью для промывки. Для промывки фильтров набирается 300 кубов, это 300 тонн поднимается. А поднимается. И для о, промывки фильтров сразу. Ну, ну, это, зиму, ну, это, да, это, чтобы перезимовать, да. это так понимаю, других вариантов у Поэтому, чего-то, да, надо изыскивать. у меня есть предложение. Да, пожалуйста. Мы должны попросить бюджетную комиссию, пускай они, да, сядут. Пускай они сядут и посмотрят, где у Там 10 миллионов. Вряд ли что-то там тратилось, потому что вот только началось. И поэтому взять ножницы и отрезать хотел, И желаю. Другого выхода нет. Вот это действительно будет дела. Значит, я предлагаю, давайте, исходя из вышесказанного, я дам бюджетной комиссии все координаты, кто чем занимался, чтобы они разобрались с финансированием. Кто финансировал, когда финансировал, какие деньги были проплачены, через кого они прошли, это не возьмут на себя. Значит, я беру на себя обязанность разобраться с СУКСом по старой фильтровальной, какие на сегодняшний день нужны минимальные вложения, что нужно отреставрировать для того, чтобы фильтровалка работала зимой. Вот. вот это и через неделю доложить все эти нюансы.